Друзья, снова привет. Вторая часть. Нашел инструкцию. В инструкции есть схема. Вот она. Только сейчас решил все это разобрать, посмотреть. Начал разбирать. В общем, это просто вот так вытаскивается. И что я обратил первым делом. Смотрите. Сейчас поставлю. Вот это место. Уже видите, уже съела. И вот это. Так что Декатлон. Вам надо на чем-то работать. Мой вес составляет 95 килограмм. Так, дальше. Вот. Буду откручивать болт и смотреть дальше. Но я не знаю, что буду делать. Какую мне пользу это все даст. Ну, сейчас буду откручивать, смотреть. Может, все это почищу. Заново соберу. Ну и смажу. Посмотрим. Так, друзья, продолжаем. В общем, я снял. Открутил гайку. Выбил шток, получается. Вот он. Вот. И смотрите, вот. Видите, что я рассказывал. Вот он съедал, получается, у меня. Это... Сейчас не скажу, с какого края было. Если не ошибаюсь, с правой стороны на правую ногу. Вот. Сейчас все это почищу, смажу и заново соберу. Что тут делать, не знаю. В принципе, вот здесь у него все ровно. Это такое, что где-то он съедал, да, смотрите. А вот здесь именно, вот она же так собирается. Вот, видите, у него скушано вот это и вот эта сторона. Получается, как она у нас стоит, как она у нас стоит. Считай, внутренняя и наружная. Может, посоветуете. Может, у кого-то случалось такое, как его проблема со скрипом сильным. Сейчас не знаю, честно не знаю, что мне дальше делать. Или просто выкидывать уже его. Ну, потому что скрип сильный. Невозможно так заниматься. Ну да, в правую ногу получается. Вот там, в правую ногу она вот как сильно седала. Ладно, сейчас соберу. Все почищу, соберу, возможно. И что поменяю местами. Было, допустим, вот этот в правую ногу. А сейчас поставлю вот так, чтобы у меня получилось на левую ногу. Вот. Все. Дальше еще раз сниму. Что еще обратил внимание, смотрите. Мне непонятно, почему изнутри шов идет трубы. Вот отверстие, да. Вот он, шов. И получается, вот он задевает шов, да. И еще плюс к этому, вот смотрите, какой люфт. Слишком сильный люфт. То есть не болтается.
Декатлон. Надо учитывать все это. А если ваша продукция будет в течение месяца только служить, даже меньше, перестанут его покупать. Ладно, дальше собираю. В общем, друзья, собрал. Вот, смотрите, пока скрипа никакого нету. Все отлично. Пока его измеритель не поставил, от него смысла нету, с одной стороны, я его даже не смотрю. В итоге получается, внутри все почистил, смазать не смог, потому что смазки сегодня не было никакого, дома не нашел. Вот. Ну, почистил, собрал. Ну и также он болтается, конечно. Вот. Поменял местами, получается, ну, с стороны эту шпонку. Пока скрипа нету. Но, скорее всего, он и будет в любом случае, потому что здесь болтается. Как-то не так. Всем спасибо. Друзья, в итоге снимаю еще одну часть. Ничего не помогло. Степпер также скрипит. Вот. Еще хуже стал. Но слышите как. Кстати, когда я все это снял и просто на них ездил, получается, на амортизаторах, никакого скрипа не было. Производителю скажу, что надо дорабатывать вот эту именно часть механизма. Она вот болтается. Надо дорабатывать. Всем спасибо. Подписывайтесь. Подписывайтесь на мой инстаграм. Спасибо.